Когда не хочется долго стоять у плиты и готовить завтрак, на помощь придут ленивые вареники. Выложи в миску творог, разбей яйцо, добавь сахар, соль и перемешай до однородности. Теперь постепенно добавляй муку. Количество муки зависит от влажности творога, должно получиться вот такое густое тесто. Присыпь поверхность мукой, возьми половину теста и сформируй колбаску. Нарежь кусочками примерно 1 см в ширину. У меня получилось 25 штук. Кипящую воду немного посоли. И отправь туда половину вареников. Перемешай, и когда вареники всплывут, вари еще 1 минуту. Вынимай при помощи шумовки и подавай к столу, пока горячий, со сметаной, джемом или сливочным маслом. Приятного аппетита!